Здравствуйте, это канал «Главные новости Кыргызстана». Самые громкие скандалы Кыргызстана в этом году. Уходящий 2018 смело можно назвать скандальным. Начался год с аварии на ТЭЦ и закончился громким увольнением директора Кыргызского государственного цирка, в котором Курмангазы Рисанаев царствовал 14 лет. 24 KG собрало топ самых громких скандалов, которые потрясли Кыргызстан в этом году. Модернизация Морозов не выдержала. В январе 2018-го Бишкек накрыли аномальные морозы. Модернизированная ТЭЦ не выдержала. 26 января на теплоцентрале произошла авария. 5 дней, когда столбик термометра опускался до минус 27-30 градусов, отопление в дома подавали по минимуму, чтобы не разморозить всю систему. По аварии и модернизации возбудили 4 уголовных дела. Топ-менеджеры энергосектора, экс-глава Нацэнергохолдинга Айбек Алиев, 2 бывших премьер-министра Сапар Исаков и Жантор Сатыбалдиев, депутат Жагорко Кенеша Осмонбек Артыкбаев арестованы по обвинению в коррупции. Их подозревают в лоббировании интересов китайской компании ТВЕА, которая модернизировала столичную ТЭЦ. В октябре в Первомайском районном суде начался суд по одному из уголовных дел. Все свидетели утверждают, основная причина аварии на ТЭЦ – отсутствие стекол в котельном цехе, прохудившаяся кровля. Виноваты и работники дежурной смены, мол, они не смогли вовремя определить, что система дала сбой. Признать, что виноват прежде всего руководитель, не сумевший оперативно принять решение, не организовавший подготовку стратегического объекта к зиме и просто закрывший глаза на проблемы. Смелости у обвиняемых пока не хватает. Дорогой ты наш музей. Скандал разгорелся вокруг реконструкции исторического музея, которую начали еще в марте 2016 года. Выяснилось, что только на покупку мебели для входной зоны и фойе потратили 224 тысячи евро. Кроме того, подрядчиков нанимали без тендера, как и поставщиков оборудования и мебели. Генеральная прокуратура по факту незаконного использования бюджетных средств возбудила уголовное дело по 5 статьям Уголовного кодекса, включая нарушение процедуры государственных закупок и злоупотребление должностным положением. На реконструкцию исторического музея из бюджета выделили около 1,5 миллиарда сомов плюс 15 миллионов долларов гранта от Турции. По акту счетной палаты подрядчика «Сосмутри» при выполнении ремонта завысил объемы работ на 20 миллионов 310 тысяч сомов. Таким образом, неправомерные действия чиновников и руководства компании привели к незаконному использованию казенных денег на общую сумму 118 миллионов 215 тысяч 200 сомов. Следствие продолжается. Открытие исторического музея, ремонт которого обошелся дороже, чем реставрация Лувра бюджету Франции, откладывается, как сообщила вице-премьер-министр Алтынай Амурбекова. Разрезание красной ленточки предварительно состоится в январе-феврале 2019 года. Скандал с НДС, куда исчезли миллионы, раскрыли в этом году и крупную аферу по возмещению НДС частным фирмам. Ущерб государству оценили в 847,4 миллиона сомов. В рамках расследования задержали 5 налоговиков, в том числе и заместителя главы ГНС Кубанычбека Кумашова. В апреле прошли обыски в АСО Target компания, Тяньшань, Каинды, ныне Фрезия, Sky Logistic и Шелковый путь Транс, которые получили из государственного бюджета через возмещение НДС более 290 миллионов сомов. Target компания, Тяньшань, Каинды, ныне Фрезия, зарегистрированы на ЦА Олигуо. Директором последней компании является Лихайн. Их арестовали, как и бывшего помощника депутата Акылбека Жапарова Алмаза Саганбекова, руководители Sky Logistic и Шелковый путь Транс на свободе. Следствие продолжается. 20 лет за школу в СИЗО ГКНБ. В ожидании суда находится экс-мэр Бишкека, бывший начальник государственной таможенной службы Кубанычбек Улматов. Ему предъявили обвинение по статье «Коррупция УКК-Р». Как утверждает его адвокат Сергей Слесарев, следствие нарушило все допустимые нормы и без вменяемых объяснений и доказательств переквалифицировало часть инкриминируемой статьи, добавив преступный сговор. В итоге бывшему градоначальнику грозит до 20 лет лишения свободы. По версии ГКНБ, в 2014 году Кубанычбек Улматов, будучи мэром, незаконно использовал грантовые средства в 2 миллиона долларов для строительства школы. Не виноват и он,
Закончено следствие по делу еще одного бывшего градоначальника Бишкека Албека Ибраимова. Ему предъявили обвинения по статьям коррупции и мошенничества. УКК Албека Ибраимова задержали по факту присвоения и растраты имущества ОАО ТНК «Дастон» путем закупки специальных изделий по завышенной цене. Его адвокат Сергей Слесарев утверждает, это ловушка для простака, следствие не смогло доказать ущерб государству. Экс-чиновник фигурирует в 2 уголовных делах. По версии ГК НБ, Албек Ибраимов организовал с другими чиновниками столичной мэрии преступную схему по незаконному выводу муниципальных земельных участков, расположенных в южной зоне Бишкека. Юрист парирует, притянуто за уши и попахивает политическим заказом. Таможня дала добро, грандиозный скандал разразился на таможне «Северная». В конце мая сотрудники ГСБ задержали бывшего начальника Нурбека Айбашева. Ему предъявили обвинения по статье «Злоупотребление должностным положением» и водворили в СИЗО-1. При содействии Нурбека Айбашева и других работников таможни компании уклонялись от уплаты пошлин и других необходимых платежей. Следом задержали заместителя председателя Государственной таможенной службы Замирбека Нейзалиева. По делу проходят и бывший начальник управления организации таможенного контроля ГТС Болот Берназаров. До конца года с Баку в Бишкек экстрадируют и задержанного экс-председателя таможенной службы Кыргызстана Адамкула Жунусова. Его подозревают в злоупотреблении должностным положением. В ГСБ отметили, что преступные деяния таможенников обошлись государству в 166 миллионов сомов. Ни премия, ни денег. Завершилось расследование дела об исчезновении премии имени Чингиза Айтматова, $30 тысяч, которую Жагор Кукениш должен был перечислить секретариату Межпарламентской ассамблеи СНГ. По версии следствия, деньги выдали заведующему отделом парламентского комитета по международным делам, обороне и безопасности Арсену Закирову, но распоряжение об их перечислении подписал бывший депутат Жагор Кукениш Аскар Бекшадиев. Он сбежал из страны, и судили его заочно, приговорив к 10 годам лишения свободы с конфискацией имущества. Арсен Закиров получил 6 лет колонии. Налоговые проблемы Акнета. В конце ноября интернет-провайдер Акнет попал в поле зрения ГСБ. В компании в рамках уголовного дела по уклонению от уплаты налогов прошли обыски. Сотрудники Финпола до сих пор ищут документы, подтверждающие злоупотребление полномочиями руководителями организации вопреки интересам учредителей и государства. Сокрытие достоверных сведений о поступлениях от абонентов и уклонение от уплаты налога в особо крупном размере. Поводом для разбирательств стало обращение в ГСБ одного из соучредителей Акнета. Он обвинил руководство компании в занижении выручки, выводе денег из АСО, заключении фиктивных договоров и других грехах. Цирк, да, и только под конец года уволили со скандалом директора Кыргызского государственного цирка Курмангаза Исанаева. Несмотря на петицию артистов цирка с просьбой отправить в отставку своего руководителя, информацию Генпрокуратуры и Счетной палаты о нарушениях, министр культуры, информации и туризма Азамат Джуманкулов долго не мог решиться на отставку подчиненного. Но после серии публикаций в СМИ о творящемся в цирке бардаке Курмангаза Исанаева все-таки уволили. А что думаете вы по этому поводу? Напишите в комментариях. Также подписывайтесь на канал и ставьте лайки.